Печальным будет эта песня о том, как птицы прилетали, в них охотники стреляли и убивали птиц небесных, а птицы падали на землю и умирали в час печали, а в них охотники стреляли для развлечения и веселья. Птицы знали, понимали, что означает каждый выстрел, но по весне все ж прилетали к родным лесам у речки быстрой и не могли не возвратиться к родимой северной округе и песню горестной разлуки весной веселой птицы. Браво, обратите внимание, какие песни побеждают на нашем фестивале. Здесь было все, что Наталья хотела услышать от вас. Гран-при фестиваля «Солнечный мост» награждается Виктория Кайнова из музыкальной школы номер 13. Огромное спасибо.
спасибо и певице, и ее руководителю, который много лет своим присутствием буквально украшает наш фестиваль. Спасибо. А вот сейчас по цветам радуги